Базовая в Шевченковском районе Запорожья. Именно здесь еще два года назад должен был появиться городской приют для бездомных животных. Деньги для этого, 23 миллиона гривен, были выделены сессии городского совета еще в конце 2012 года. Тендер на возведение приюта выиграло никому неизвестное запорожское предприятие «Примбуд». Сразу же после начала работ весной 2013 года фирмой заинтересовались правоохранители. Как оказалось, руководство предприятия, подавая документы на тендер, совершило подлог. Тем не менее, часть средств на возведение приюта фирма уже получила. Фирма из ниоткуда выскочила, и сразу, то есть, ну, и всего имущества, это вот стол и офис. Потом опять-таки началось загадочное. Прокуратура заявила, что она вот подает в суд на расторжение договора, в связи с тем, что вот выявлены такие вот условия. При том, что, собственно, вот УКС отказывался этот договор расторгать по требованию прокуратуры. Потом вот пошли такие забавные моменты, что вот суд один или два раза отклонял этот иск прокуратуры, потому что то есть, в их исковом заявлении находились те или иные фактически ошибки. То есть по факту освоили 3,26. Потом, получается, за эти деньги, опять-таки, когда уже прокуратура домоглась в суде расторжения договора, потом, эти, потом она еще попробовала посудиться за эти деньги, которые были освоены на строительстве. Но суд вынес вердикт, то, то есть деньги освоены добросовестно. Честная история немножко так маленький осколочек всплыл. Инспекция таки вот выяснила, что там вот на этих работах там было завышение на 160 тысяч гривен. Деньги с Примбуда взыскать так и не удалось. В итоге собачий приют в Запорожье не построили. В первую очередь на появление городского приюта для животных рассчитывали волонтеры организации Дайла друг», которые уже несколько лет занимаются бездомными животными. В Запорожье. Так и не дождавшись помощи от города, общественники стали искать поддержку у мецената. Желающие помочь нашлись. Несколько лет назад организация получила в аренду от запорожского бизнесмена Константина Гургуры участок в центре города, в гаражном кооперативе между улицей 12 апреля и проспектом Металлургов. Увы, через какое-то время приют с территории попытались выселить. В 2015 году дело дошло до суда. Судимся мы, потому что мы сбрали в субаренду часть территории, помещения. В общем-то оказалось, что территория это городская, и не имели права сдавать в субаренду. Ну а властных помещений пытался путем организации взять эту территорию на благотворительной основе. Ну, собственно, на период судебных тяжб нас просто как бы Физически отсюда выселяют. Кто вы Документы? такая? В июле месяце нам перекрыли доступ к животным. Спасибо, сама оборона все помогли, как бы доступ остановлен. У нас теперь стоит охрана, мы работаем. Но нам отключили свет, понимаю, что без света здесь очень тяжело. У нас нет наемного персонала, получается. Люди отработав рабочий день, после Основной работы, идут в приют и пытаются чем-то помочь этим несчастным животным. В основном у нас животные инвалиды, люди, ну, животные, которые без помощи человека выжить не могут. То есть получается, эти животные вот в помещении, которые находятся, это спинальники там без лап, без двух лап, ползающие. Мы зимой их отапливали конвекторами, стояли конвекторы вот как бы и за помощью электричества мы их отапливали. Регулярно, естественно, платили за электричество, за все коммунальные услуги. В этом году вот у нас на пороге зима, света у нас нет, топить нам нечем. То есть, как бы, как они выживут, эти спинальники, в минус и 20 будет, вы понимаете, и так далее, нам очень тяжело даже представить. Мы надеемся, вот выборы закончились, пойдем, естественно, к мэру города, естественно, пойдем решать этот вопрос. Это не наши собаки, это собаки нашего города, вы знаете, в городе никак эта проблема не решается. На данный момент на прием городскому голове Запорожья Владимиру Буряку можно лишь записаться. Сама встреча произойдет не раньше января. А первые морозы в Запорожье уже были. При этом еще 10 дней назад Громадская Запорижья проинформировала пресс-службу главы города о ситуации с обесточенным приютом, в котором от холода может погибнуть более 200 собак. а смотрите, я в ситуации, да, у нас уже есть дня. Практично про да, те, щоб знайти можливість на ось ці речі виділити просто кошти пошти бюджету. Коли буде рішення, якесь там, коли вони в механізмі сам скажуть, я вам обов'язково переконую. Максим, я ще от шукаю під кабінетом. Я вам перезнаю, що битіла ще вам Я переконує. Більше двохсот, да? так? І просто їм їм там, світла, да? за територію, яка, яка там, скільки там кіловат потрібно, не знаєш такого, нічого. Думали, що можна просто туди генератор ту дитину, оскільки це, в принципі, проблема не міська по цих юридичних моментах. Максим, обіцяла мені, так, да, обіцяла мені інформацію, чекаю, буквально, вже зараз чекаю. Ну, тоді обіцяю, що буквально за тихо не буде. Да, я вам морсько зазвоню, скажу. Subtitles <laughs>